Привет, друзья! Сегодня вот в Крыму, на южном берегу Крыма, вот такая погода. Как видите, идет крупными хлопьями снег, морозец стоит, а море, как ни в чем не бывало, все так же шумит, бурлит, штормит. Вот так. И в Крыму бывает снежная зима, но не месяцами, конечно, снег стоит, но вот сегодня вот такой снегопад в Крыму. Сосны, елочки под снегом. Вот нет, чтобы на Новый год, на новогоднюю ночь вот такую погоду бы. Была бы тут вообще замечательная новогодняя ночь. Все в снегу и, наверное, все будет в сугробах.